Какие первые мысли появляются у вас при слове «сорвиголова»? Может быть, это крутые комиксы Фрэнка Миллера, Брайана Майкла Бендиса или Чипа Здарски? Может быть, это тот самый фильм 2003 года, где главную роль сыграл Бен Аффлек? Не беда, если для вас это Кик Бутовски. Или... По моим скромным ощущениям, мы чаще всего вспоминаем тот самый образ из сериала от Netflix, который выходил в период с 2015 по 2018 годы. Стильно, увлекательно, атмосферно. Отличные персонажи, не грандиозный, но интересный сюжет и прекрасный аудиовизуальный опыт. Тем не менее, давайте признаемся, мы хотя бы раз в несколько лет пересматриваем все 3 сезона и совсем немножко «Защитников». Ну, по крайней мере, для меня это стандартный весенний ритуал. Тем не менее, когда сериал закрыли, многие из нас задавались вопросом о том, как и когда продолжится история Мэтта Мёрдока и продолжится ли она вообще. Мы ответим на эти вопросы немногим позже, а сейчас давайте посмотрим на то, как создавалась сериальная история человека, который днем успешный адвокат, а ночью линчеватель в маске «Сорвиголова». Старт проекта про «Сорвиголову» официально берет начало 6 ноября 2013 года, когда издание Collider опубликовало пресс-релиз о старте сотрудничества Marvel Television, ABC TV Studios и Netflix. Алан Файн, тогда еще президент Marvel Entertainment, сказал: «Эта сделка не имеет аналогов по своему масштабу и размерам, а также подтверждает нашу приверженность продвижению бренда, контента и персонажа Marvel на всех цифровых платформах. Сотрудничество с Netflix – отличная возможность показать уникальные истории из этой комикс-вселенной». В сделку входило производство не только «Сорвиголовы», но и сольные похождения Джессики Джонс, Люка Кейджа, Железного Кулака и кроссовер «Защитники». Вполне резонное решение после успеха первых «Мстителей» в 2012 году — выпустить в открытое лайв-экшн плавание персонажей абсолютно иного уровня и создать новый, пусть и не такой масштабный, но кроссовер. Хотя все могло обернуться совсем иначе. Буквально за год с хвостиком до анонса сериальной вселенной от Netflix Дрю Годдард, будущий шоураннер первого сезона «Сорвиголовы», встречался с Marvel Studios аккурат после возвращения прав на персонажа, чтобы обсудить идею полнометражного фильма про дьявола адской кухни с рейтингом R, то есть 18+. Фильм мог основываться на работах Фрэнка Миллера и дать нам крутую, взрослую историю про Мэтта Мёрдока, хотя откуда нам знать. Годдард получил отказ по достаточно простой причине. На тот момент КВМ имела возрастной ценз 12+. К тому же проекты с таким взрослым рейтингом — рискованное удовольствие. Как я уже упоминал ранее, сделка — решение грандиозное. Фанатское сообщество было крайне взволновано, но все сглаживало наличие трилогии Кристофера Нолана, которая сильно повлияла на жанр супергероики и смогла интегрировать в себя нечто большее, чем оно есть на самом деле. Также на тот момент уже шел 2-й сезон сериала «Стрела» от канала CW. Интересный факт. Эрик Олсон, будущий шоураннер 3-го сезона «Сорвиголовы», все-таки успел поработать со вселенной DC. В 2014 году он писал несколько историй к 3-му сезону похождений Оливера Куина. Итак, работа началась. Производственная команда сериала в лице уже упомянутого ранее Дрю Годдарда и Эрика Оллисона, а также Стивена Д. Найта, Дугласа Петри и Марка Рамиреса проделала невероятную работу над персонажами лора «Сорвиголовы» и непосредственно над самим дьяволом адской кухни, благодаря чему его популярность, по крайней мере на территории стран СНГ, хотя, вероятно, и по всему миру, возросла. Мрачный реализм еще не так жестко наступал нам на пятки, а потому смотреть на чувака без особых суперсил любопытно. По моему мнению, помимо упомянутых проектов, свою лепту в привлекательность формата внес «Капитан Америка. Зимний солдат», или же известный как «Первый мститель. Другая война», который очень грамотно совмещал в себе как приключенческую супергероику, так и атмосферный политический триллер. Фильм снискал успех, а оттого и желание зрителей видеть подобные проекты в большем количестве было однозначно оправдано. Старт «Сорвиголовы» пришелся на 10 апреля 2015 года, и я помню, когда вышел первый сезон, я просто залпом посмотрел абсолютно все серии, однако многие писали, что сериал не оправдан, сериал слишком расхайплен и не заслуживает своего внимания, но каждому свое. Свое мнение, кстати, можете оставить в комментарии.
Мне казалось, что про сериал говорили везде. Подобный ажиотаж происходил с каждым сезоном, вплоть до закрытия. Если верно помню, то и первый сезон «Джессики Джонс» снискал подобный успех, но сейчас не о ней. Я часто задавался вопросом, а есть ли у сериала главная жемчужина? Как бы не было символично, но святой грааль этого сериала — Чарли Кокс, сыгравший Мэтта Мёрдока. Этакий христианский артефакт истории про адвоката-католика. Чарли, кстати, был принят не сразу. Фанатское сообщество часто в фанкастах ставило на роль Мэтта Майкла Си Холла, известного своей ролью Декстера Моргана из одноименного сериала про серийного убийцу и судмедэксперта. Да и была информация, что он проходил пробы, но, как мы уже видим сейчас, не получил роль. Но почему Чарли? Почему именно он стал нашим сорвиголовой? Возможно, ответ на этот вопрос дает следующий комментарий Стивена Денайта, шоураннера первого сезона. Нам всем полюбился Чарли Кокс в «Подпольной империи». Мы знали, что он обаятелен и харизматичен, но также способен и на более мрачные вещи. Придя на прослушивание, он продемонстрировал просто потрясающий подход к персонажу. Это было не совсем то направление, в котором мы собирались двигаться, но там было столько нюансов, и его подход был настолько хорошо продуман, что мы позвонили ему вновь, поговорили с ним, внесли некоторые уточнения, и он подал нам просто восхитительные идеи. Он показал нам такое глубокое понимание персонажа, что мы сразу купились. Ему удается очень четко выделить внутреннее смятение и боль, которая просто необходима для Мэтта Мёрдока. Не говоря уже о факте того, что когда вы ищете главного актера, вы хотите, чтобы человеком под номером 1 в списке был тем, кого люди будут уважать и захотят быть рядом с ним по 14 часов в день. И Чарли является просто самым приятным человеком во всем мире. Как показало время, Стивен был прав. Эта мрачная и в какой-то мере реалистичная история затянула без остатка и полностью оправдала наши ожидания. Сильно ли отличается шоу от остальных сериалов о супергероях? Однозначно да. Стивен Денайт объясняет, что их задачей на самом старте сериала было создать определенный антураж, атмосферу. В частности, делая акцент на том, что их проект темнее, а фоны в нем должны быть часто освещены яркими неоновыми огнями. Мы хотели использовать больше цветовой палитры классических фильмов 70-х, таких как «Собачий полдень», «Французский связной» и «Таксист». Нашей задачей было сделать шоу, которое было бы в буквальном смысле мрачнее того, что вы могли бы увидеть, так как обычно все достаточно яркое и освещено равномерно. Мы стремились нарушить это правило. Знаете, взяв в руки, к примеру, работу Брайана Майкла Бендиса и Алекса Малеева, вы можете увидеть, что это тот самый тон, который мы использовали. Он и впрямь соответствовал той эстетике, которую мы искали. Нам также очень повезло с Мэттом Ллойдом, нашим оператором, который тогда заканчивал снимать пилотный эпизод для сериала «Фарго», за что был номинирован на Эмми. Он очень помог нам достигнуть нужного эффекта. Все вышесказанное также подтверждается в интервью Стивена Денайта в 2014 году, где он сказал, что в первую очередь «Сорвиголова» — это криминальная драма, а во вторую — супергероика. Вспоминая сериал, первое, что мне бросилось в глаза и полюбилось с первых же кадров, это интерпретация миллеровского костюма. Но есть нюанс. Костюм в лимитке Миллера — это также интерпретация костюма Сорвиголовы, но из «Испытания невероятного Халка» 1989 года, где Мэтта Мёрдока сыграл Рекс Смит. Затем уже к 1994 году Фрэнк Миллер взял его за основу и использовал в своем произведении «Сорвиголова. Человек без страха». А еще позже уже версию Миллера взяли в основу и представили нам в 2015 году. Вот такая вот нехитрая эволюция костюма. Это я к чему? Давайте признаем, что работа костюмера была шикарной. Не седап, конечно, со своими кожанками, но все же. За все это мы можем сказать спасибо Стефани Маслански, ведь именно она занималась проработкой внешних образов персонажей для первого сезона сериала. «Сорвиголова» корнями уходит в подлинно суровый район Нью-Йорка, где вырос Мэтт Мёрдок. Адскую кухню. В комиксах, особенно эпохи Фрэнка Миллера в начале 90-х, были подробные иллюстрации, которые мы постарались воплотить в жизнь и обосновать их более суровым и приземленным способом, с уважением и сильным намеком на образы оригинальных персонажей. Мы хотели продолжить с того места, на которых комиксы остановились. Я изучал иллюстрации из Man Without Fear и Daredevil Yellow, и первого тома прямиком из 60-х. Всему этому мы и отдаем дань уважения. Я хотела, чтобы дизайн костюмов создавал рефлексию с иллюстрациями к этим историям через призму современности, но сохраняя при этом ощущение ретро.
Со временем костюмы Мэтта, конечно же, обновлялись. К старту второго сезона шоураннер Дуглас Петри говорил в интервью о том, что сериал стал куда более многослойным, чем в первом сезоне. Его идея была в том, чтобы упростить происходящее на экране для восприятия зрителям, но не потерять общий тон, заданный Стивеном Денайтом. Этому способствовали и обновленные образы. Джошуа Шоу разрабатывал костюмы, а вот художником выступила Лоррейн Калверт. С ее слов, костюм Сорвиголовы стал более подвижным и соответствовал своим задачам. Тем временем к третьему сезону сменился как и шоураннер, так и художник по костюмам. Новым художником по костюмам стала Элизабет Востола, которая в одном из интервью раскрыла некоторые интересные детали не только про образ дьявола адской кухни, но и про костюм Бена Пойндекстера. Она рассказала про отличие костюма Меченого от костюма Сорвиголовы, а также о нескольких новых дизайнерских решениях. Эрик Оллисон очень щепетильно отнесся к вопросу подготовки. Нам важно было оставить все как есть. Конечно, мы шили новые костюмы для Уилсона Беттела и его дублеров, но с точки зрения визуальных образов все точь-в-точь, как и раньше, кроме очень важных секретных отличий – перчатки. У Декса должна быть подвижность кистей, чтобы бросать различные предметы. Насчет маски Мэтта было несколько версий. Мы получили от Marvel парочку возможных вариантов, которые мы могли бы использовать как отправную точку для работы. Тем временем мое решение исходило из практических свойств. Также я долго размышляла и решила, что было бы круто, чтобы Мэтт для нового костюма использовал ту одежду, что дала ему Мэгги Грейс. Он рвет ее на части и использует как лоскуты, чтобы дополнить свой костюм. Во всем этом есть религиозный подтекст. Это также подчеркивает мысль самодостаточного исцеления. Лоскуты, словно жгуты, перевязывают его раны как физические, так и душевные. Со слов Элизабет, если бы она работала над 4-м сезоном, то следующая маска Мэтта была бы уже из других материалов и должна была внушать страх и трепет. Для ее разработки поднимались бы вопросы, которые могли бы отразить характер персонажа в самом костюме. Достаточно ли он уверен в своем супергеройском альтер-эго? Готов ли он к чему-то хардкорному? Можно ли соединить в канонической маске и райские, и дьявольские образы? Влияние визуальных образов тесно переплетается и с аудио. При грамотном симбиозе и первого, и второго мы получаем очень крутой эмоциональный контекст. Этот творческий клубок, назовем его так, полностью передает тон и характер происходящего на экране. По факту это просто прописная истина. Правильно подобранный саундтрек действительно влияет на восприятие происходящего на экране. Многие проекты Marvel страдают от своей симфонической болезни, и за редким исключением мы действительно остаемся под впечатлением от того, что мы слышим во время просмотра. Авторский саундтрек, к примеру, Тора, Невероятного Халка, Мстителей или Капитана Америки еще мог похвастаться одной или двумя крутыми темами, которые мы могли бы вспомнить. А вот в дальнейшем все уже шло под откос. 50/50. За редким исключением, звуковое оформление фильма или сериала Marvel могло действительно удивить. В случае с сериалом «Сорвиголова» все сложилось куда интереснее. Композитором всех 3 сезонов стал Джон Писано. Впоследствии он же напишет саундтреки для Mass Effect Andromeda и Человека-паука от Insomniac, а также Неуязвимого от Amazon. Джон вместе со Стивеном Денайтом нашел нетривиальный путь, который позволил бы зрителю получить максимум вовлечения в происходящее. Нашей задачей было создать чувство, что они смотрят шоу о слепом адвокате, который делает что-то невероятное. Мы действительно хотели держаться поодаль от типичных, супергеройских тем, типа тема Супермена Джона Уильямса. Этот пафос, фанфары, фантастические партитуры и оркестр. «Сорвиголова» куда сложнее. Ввиду его личной жизни, его недостатков, у него складывается более мрачная история, нежели у других персонажей Marvel. Мы хотели подчеркнуть эту суровость. Чтобы это реализовать, мы решили, что одним из элементов, который необходимо соблюсти, это минималистичность, чтобы позволить людям почувствовать нашу работу, а не услышать. Весь этот дрон-эмбиент и саб-импульсы. Мы позаботились о том, чтобы удары, волнения и, конечно, звуки самого Нью-Йорка стали частью этой незамысловатой партитуры.
Лично для меня самым выразительным и запоминающимся является саундтрек к 3-му сезону. Я его слушал несколько раз на повторе, и он мне никак не надоедает. Однако не буду лукавить. Саундтрек действительно мало чем запоминается, но в его случае он действительно чувствуется, а не слушается. И что самое интересное, он добавляет кое-что уникальное. По факту оторвать его от сериала «Сорвиголова» и слушать отдельно, и он будет создавать за собой какое-то отдельное уникальное повествование. Попробуйте и пофантазируйте в отрыве от сериала. Возможно, у вас получится создать тоже что-то уникальное. 3 сезона, 39 серий, мини-сериал «Кроссовер», где Мэтт Мёрдок сыграл одну из ключевых ролей. Потом анонсы безумных, в хорошем смысле, планов на 4-й сезон с Уилсоном Бэттелом в роли Меченого как главного антагониста. Шоураннеры тем временем вовсю трубят, что как минимум дойдут до 6-го сезона, и ты им охотно веришь, так как проект был создан с душой, знанием дела, и по итогу все отменилось. В 2018 году сериал был закрыт, следом появилось и следующее обращение. У «Сорвиголовы» не будет 4-го сезона на Netflix. Мы гордимся последним и финальным сезоном, и хотя для фанатов это удар, мы считаем, что лучше всего уйти достойно. Мы благодарны нашим партнерам в Marvel, шоураннеру Эрику Оллисону, сценаристам, съемочной группе и актерам проекта, включая Чарли Кокса, который сыграл самого «Сорвиголову». Мы благодарим фанатов, которые поддерживали сериал все эти годы. Пускай сериал Netflix и закончился, но 3 существующих сезона будут доступны подписчикам сервиса, а сам «Сорвиголова» будет жить в будущих проектах Marvel. Говорится в официальном заявлении компании. Можно долго гадать, по каким причинам «Сорвиголова» и вся остальная линейка Marvel Netflix была закрыта. Издание Variety уже позже сообщало, что по контракту такие персонажи, как Сорвиголова, Люк Кейдж, Железный Кулак и Джессика Джонс после закрытия сольных сериалов не могут в течение 2 лет появляться в любом фильме или сериале, который не относится к Netflix. Ограничения, кстати, обошли только «Карателя». Во всем этом было ясно одно — персонажи перекочуют в КВМ, но как это произойдет и вернут ли оригинальный актерский состав сериала, было не особо понятно. Если с тем же Железным Кулаком для нас уже все однозначно, ждем рекаст, то в случае с Дардевилом, Карателем и, быть может, даже Люком Кейджем и Джессикой Джонс было все куда сложнее. До декабря 2021 года нас кормили слухами о возвращении персонажей в грядущих проектах, и по итогу это случилось. Первым, кто перекочевал в киновселенную Марвел, оказался Винсент Д'Онофрио, который сыграл Уилсона Фиска в сериале «Соколиный глаз». Остался ли Уилсон в «Соколином глазе» тем же, что мы видели в «Сорвиголове»? Далее небольшая выдержка из интервью для издания Collider, которая поможет ответить нам на этот вопрос. Я думаю, что это определенно продолжение. Для меня не ощущается разница. Однако у него другой уровень физической силы, как и выносливость. Он может выносить больше насилия, причиненного ему. В этом разница. Но сценаристы, продюсеры и режиссеры абсолютно четко понимают, что я все равно продолжаю играть того самого мужика, что был в сериале «Сорвиголова» пару лет назад. Также в том же интервью Винсент утверждает, что Кингпин на момент событий «Соколиного глаза» утратил былое влияние после скачка. Речь про щелчок Таноса. И он пытается вернуть то, что принадлежит ему. Речь про преступный мир Нью-Йорка. Следом за Винсентом свою роль вновь сыграл и Чарли, который появился в небольшом камео в фильме «Человек-паук. Нет пути домой», где он был хорошим адвокатом. В дальнейшем «Сорвиголова» появлялся уже и в сериале «Женщина Халк», где сыграл эпизодическую роль и даже стал любовным интересом Дженнифер Уолтерс. Местами было кринжово, но это уже лучше, чем ничего. Вот что Чарли думает о своем возвращении. Я чувствую, что должен сказать им, фанатам, огромное спасибо. Вы знаете, та акция Save Daredevil, они так усердно боролись за это, и были времена, когда я пересекался с ними, когда они приходили посмотреть постановку в Нью-Йорке, в которой я принимал участие, или мои друзья, которые следили за ними онлайн, рассказывали мне о вещах, которые фанаты пытаются делать. И я просто сидел и думал, ребята, я думаю, все кончено. Это, конечно, мило, но я думаю, нам нужно сбавить обороты. Они считали иначе, и вот мы здесь. Единственный вопрос, который оставался после возвращения Чарли Кокса в КВМ, тот ли это «Сорвиголова», которого мы видели в проектах Marvel Netflix. На данный момент нам до сих пор так и не дали четкого ответа, но, вероятнее всего, это небольшой апдейт, как и в случае с Винсентом и его Кингпином.
У нас никогда не было возможности следовать той наивности, которая есть в комиксах. Очевидно, что «Сорвиголова» по своей сути лучше работает как ТВ-шоу для более взрослой аудитории, однако везде есть место для комедии, пусть даже и в самых серьезных обстоятельствах. Я знал, что это отличная возможность исследовать «Сорвиголову» в мире, где куда больше веселья, где все более беззаботное и ироничное. Как для меня, так и для моего персонажа это отличный эксперимент. Это позволило проверить, как мы вписываемся во все происходящее. Весь смысл, если честно, был в том, чтобы стать более раскрепощенным и позволить себе, как актеру, пройти этот новый для персонажа путь. Нам важно было убедиться в том, что харизма, обаяние и остроумие Мэтта на месте. Повлияет ли это на то, что мы сделаем с «Сорвиголовой» в сольном сериале, не знаю. Я заметил, что эту статью очень часто переводят неправильно, из-за чего создается впечатление, что Чарли Коксу абсолютно плевать, что будет происходить с его персонажем в дальнейшем, но помните, пожалуйста, что это не так. Первоначально мне хотелось остановиться на этом этапе и ответить на следующий вопрос. Был ли плох Кингпин и Сорвиголова в КВМ, исходя из того, что мы видели? Вопрос оказался риторическим, потому что судить, не о чем. Хронометраж Кингпина был крайне мало, а Сорвиголова находился в абсолютно ином сеттинге, который пусть и раскрыл героя с другой точки зрения, но не дал ему особо никакого движения вперед. Ближайшим появлением Мэтта, Уилсона и других персонажей лора «Сорвиголовы» считается сериал «Эхо», спин-офф «Соколиного глаза», который должен подвести нас к сольнику «Сорвиголова. Рожденный заново», премьера которого запланирована на 2024 год. В этом же году Чарли даст голос Мэтту Мёрдоку в мультсериале «Человек-паук. Год первый», события которого происходят где-то в мультивселенной. Отношение к Эхо скептическое, но не из-за того, что персонаж скучный и не сможет представить нам что-то достойное и интересное. Все дело в том, что есть большая вероятность того, что весь интерес к сериалу будет основан на том, что там появится Сорвиголова. Буквально минуту назад я уже упоминал, что Эхо должен подвести нас к сольным похождениям Мэтта Мёрдока, и если это действительно так, то становится по-человечески обидно за Лакву Кокс, которая пусть и является звездочкой сериала, но всего лишь формально. Возможно, что отличным решением было бы интегрировать сюжетные арки Майи Лопес в сольный сериал о «Сорвиголове», но сериал пока что не вышел, так что воспринимайте мои слова как просто спекуляцию. Быть может, создатели и сами осознают, что их сериал должен быть не про «Сорвиголову», а про Эхо. Быть может. Но поживем — увидим. Тем не менее, возвращение Чарли и Винсента подтверждено уже официально, а оттого и слухами земля полнится. У Кингпина огромная роль в сериале «Эхо». Кингпин после выстрела Майи будет носить на лице повязку. Чем он будет там заниматься вообще? Вопрос, конечно, хороший. Мнения не всегда достоверных и уважаемых инсайдеров расходятся. Кто-то убежден, что Фиск будет пытаться захватить власть в организации, которая будет выступать антагонистом в Эхо, а кто-то убежден, что глава преступного мира будет баллотироваться на пост мэра Нью-Йорка. Возвращение персонажей Marvel Netflix. Первое время ходили слухи о том, что Кристен Риттер вернется к роли Джессики Джонс, причем не только в «Эхо», но и в «Женщине Халк». Как мы знаем, с последним не вышло, а вот со вторым сложнее. По слухам, по сюжету, Мэтт Мёрдок просит помощи у Майи, чтобы найти незаурядного детектива. Почему? Можно строить свои теории, но и тут сразу скажу, что это уже не имеет никакого смысла. Спустя какое-то время этот слух обновили, сообщив, что место потеряшки в итоге займет каратель Джона Бертнелла. Произошло это якобы из-за несовпадения графика съемок сериала с графиком Кристен Риттер. Обещает возвращение Уилсона Бэттла, сыгравшего агента ФБР Бена Пойндекстера и впоследствии практически ставшим тем самым знакомым нам Меченым, Элдена Хэнсона и Дебора Энн Уолл, Фоги Нельсона и Карен Пейдж соответственно, Розарио Доусон также может вернуться к роли Клэр Темпл. Сорвиголова. По слухам, Мэтью в этот раз будет носить красно-черный костюм, а появится он лишь в 3 эпизодах. Тут же инсайдеры трубили везде и всюду, что Чарли снимался около недели, и, вероятно, Сорвиголовы будет не то чтобы и много. Фух. Теперь самое главное. Что же происходит с сериалом «Сорвиголова. Рожденный заново»? К слухам мы еще вернемся, но вот что там есть официального? В мае 2022 года Variety пишет о старте разработки нового проекта про «Сорвиголову», события которого будут происходить в рамках КВМ. Ответственные Мэтт Корман и Крис Орт, которые ранее работали над такими проектами, как «Карантин», «Тайные операции», «Враг внутри» и «Отважные». Спустя какое-то время Том Бревард, исполнительный редактор и старший вице-президент издательства Marvel, дал небольшой намек на то, что новый образ Дардевила, а в частности костюм, будет основан на ране Здарски и Чикетта. Однако есть вероятность, что костюм будет не один.
Спустя некоторое время The Hollywood Reporter сообщает, что сериал технически 4-й сезон. Все расставил на места Сан-Диего Комик-кон 2022 года. «Сорвиголова, рожденный заново», Чарли Кокс, Винсент Дианофрио и 18, мать его, серий. Винсент Дианофрио, кстати, активно раздает интервью, и в одном из недавних он заявил следующее. «Я скажу вам, ребята, так. Видите ли, я понятия не имею, что вас ждет. Хотя на самом деле я знаю куда больше, чем вы. Все, чем я могу поделиться, это то, что ваше внимание в наших руках. Вы не будете думать ни о чем, кроме следующего эпизода». Официальное «все». Каратель, которого Мэтт искал бы в эхо, полноценно бы вернулся уже в рожденном заново. Также на огонек может заглянуть и Питер Паркер, Человек-паук, но, со слов инсайдеров, новая сделка не включает в себя появление в сериалах, только полнометражки. Время покажет. Белая тигрица может стать частью одной из арок сезона, о чем я скажу позже. Наверное, той, где раскрывается личность Сорвиголовы. Вот вам и подвязка к Железному Кулаку и Люку Кейджу. Ходили слухи, что Элоди Янг, сыгравшая Электру, не вернется, и на ее место возьмут Эйзу Гонзалес, которая тем временем уже успела опровергнуть данную информацию. Внезапно выяснилось, что Бен Барнс хочет повторить роль Джикса из сериала «Каратель» ради реванша с Карателем, соответственно, и полноценного боя с Сорвиголовой. Однако держим в очередной раз в голове то, что это всего лишь желание актера, но было бы забавно глянуть на подобного рода противостояние. Сериал снимут в стиле уже 3 вышедших на Netflix сезонов, события которых, кстати, обещали учесть. Съемки пройдут с февраля по декабрь 2023 года. А вот теперь начинается, на мой взгляд, самое интересное. Сериал, судя по всему, будет разделен на 3 арки, но, давайте честно, сюжеты могут переплетаться между собой, и на самом деле арка по своей сути может представлять собой нечто иное. Поясню. Одна арка обычно затрагивает какой-то определенный сюжет. Вот, к примеру, про храм Спасительной Длани. Но что, если одна арка — это буквально экранизация одного тома? По моему мнению, это экранизация работ Марка Уэйда, 3-4 тома, а также Чарли Соула, 5 том, и, наверное, даже лимитка «Сорвиголова, Каратель», 7 круг. Масло в огонь подливает инфа от Даниэля Рихтмана, где сообщается о кастинге на роли новых персонажей для «Рожденного заново». Алек Ву – мужчина от 40 до 60 лет, американец китайского происхождения, пожилой с чувством собственного достоинства, внушительного телосложения. Также мастер боевых искусств и лидер могущественной организации. Актеру требуется спортивный или боевой опыт, как и опыт боевых искусств. Есть вероятность, что это Томи Шишида, более известный как Гаргон. А организация, которая упоминается, вероятно, либо Рука, либо Заря Белого Света, или же Белый Рассвет. Однако есть и другая версия. Это Десятипалый, основатель храма Спасительной Длани и бывший член клана Рука, укравший у них часть их магии. Во вторую версию я более охотно верю, так как ходили слухи, что в сериале в качестве антагонистов помимо Меченого появится как раз-таки Десятипалый и храм Спасительной Длани. Фрея. Женщина около 30 лет. Национальность любая, вдумчивая, любопытная и сердечная от природы. И Бейли. Женщина около 30 лет. Национальность любая, принципиальная, решительная, с блестящим умом. Есть предположение, что то и другое описание отлично подойдет под Кирстен Макдафи, юристку, которая также какое-то время была помощницей окружного прокурора. У нее с Мэттом были романтические отношения, и в целом ее история мне показалась крайне интересной. Можете сами почитать. Гарри. Мужчина около 30 лет, любой национальности, жесткий и загадочный. Есть шанс, что это Лоуренс Крэнстон, более известный как Мистер Страх. В комиксах учился вместе с Мэттом в юридической школе, но не исключаем, что это Винсент Ван Гура, как его прозвали в ране Чарльза Соула, или же Мьюз, загадочный и невменяемый художник. Джози. Женщина около 20 лет, чернокожая, дерзкий, яркий политический блогер. И Кассандра. Женщина около 40 лет, чернокожая, добившаяся успехов своими силами, преданная, безжалостная в случае необходимости. Можно предположить, что и то, и другое описание подходит под Эллен Кинг, которая по комиксам была помощником юриста в офисе окружного прокурора. Кстати, есть вероятность, что одна из ее версий появлялась в сериале «Агенты Щит», но это не точно. Есть мнение, что Кассандра — это Джина де Вульф, которая фигурировала в комиксах о Человеке-пауке, но, поверьте мне, это очень-очень-очень-очень маловероятно.
Оливия – женщина около 40 лет, южноазиатка, уверенная и компетентная, готовая высказать свое мнение. С большой долей вероятности это может быть Лю Вэй, один из ключевых персонажей арки про храм Спасительной Длани. Именно она поручилась за своего сына Сэма Чанга, который более известен как линчеватель Blind Spot, который к тому времени уже активно противостоял храму. Суммируя все, я могу лишь сказать, что очень сильно жду новые приключения «Сорвиголовы». Для меня та самая Netflix-атмосфера стала своего рода эскапизмом, о чем я когда-нибудь обязательно расскажу в отдельном ролике. Наблюдая за тем, как органично актеры оригинального каста взаимодействуют друг с другом, в какой-то момент ты напрочь забываешь о том, что это сериал, а не документальная хроника опасных приключений молодых адвокатов где-то в Нью-Йорке. Все то, что шоураннеры, дизайнеры, костюмеры и продюсеры выстраивали последовательно, опираясь на свое видение, позволило многим людям, далеким от комиксов, соприкоснуться с этой чудесной историей слепого адвоката. «Дьявол адской кухни» ждал достаточно долго, чтобы получить достойную экранизацию, и ставки на данный момент слишком высоки. Есть огромная вероятность, что проект получит подростковый рейтинг и напрочь растеряет свою индивидуальность. Сериал и без того сильно контрастировал практически со всем, что выходило в рамках КВМ, но рискнет ли руководство ради достойного возвращения? Вопрос, конечно, риторический. Новости, слухи и рассуждения для вас суммировал Мортен Попола. Берегите себя.